Пентагон разрешил обстреливать за границу, с кем Украина подписала секретный договор, а у Путина сгорела дача. Обо всем этом расскажу подробнее в эфире «Нехта». Самые важные и интересные новости. На саммите в Вашингтоне будет построен мостик для Украины. Что за мостик? Украина станет членом НАТО. В Европу не пускают российских рыболовов-шпионов. Российские чиновники пытаются выбрать новую жертву для агрессии. Посмотрите на то, что происходит сегодня в Казахстане в плане, так сказать, отстраивания некоего казахского государства. Спасибо, что смотрите, спасибо за доверие. Не забывайте ставить лайки, оставлять комментарии, подписываться на канал. И не забывайте про кнопочку «Супер спасибо», это очень важно. Поехали. США сняли запрет на удары по территории России своим оружием, но не все так просто. Пресс-секретарь президента Украины Сергей Никифоров подтвердил, что в Белом доме сняли запрет на удары только по одному региону РФ. Это значительно усилит возможность противодействия российским попыткам наступать через эту границу, говорит он. Мы начали получать позитивные сигналы по дипломатическим каналам об ограниченном использовании вооружений от США в приграничном с Харьковом регионе. The Wall Street Journal со ссылкой на свои источники пишет, что атакамс для ударов по территории России использоваться не будет. На это уже даже отреагировали в Кремле. Песков, как всегда, готов. Нет, именно об этом решении нам ничего не известно. Нам известно, что в целом оружием американского производства уже осуществляются попытки нанесения ударов по российской территории. Нам это достаточно, и это более чем красноречиво свидетельствует о степени вовлеченности Соединенных Штатов в этот конфликт. Владимир Зеленский на саммите Украина-Северная Европа в Швеции более широко ответил на вопрос об использовании любого оружия по территории РФ, в частности, о самолетах, которые обещаны партнерами. Сегодня мы подробно обсудили необходимость начала переговоров о членстве Украины в ЕС уже в июне, а также подготовку к необходимости проведения саммита в Вашингтоне. Саммит должен быть продуктивным, и Украина считает, что этого невозможно добиться без решения вопроса приглашения Украины в НАТО. Я не уверен, что на сегодняшний день у нас есть возможность использовать самолеты на территории России. Посмотрим. Мы начали об этом говорить, и я сказал, что думаю, что применение любого оружия, западного типа оружия на территории России – это вопрос времени. Но есть реакции и интересные. Например, премьер-министр Венгрии Виктор Орбан считает, что Европа в нескольких дюймах от уничтожения после такого решения. Информацию о снятии запрета подтвердили в Госдепартаменте США, об этом заявил госсекретарь, но кроме того, он сказал о перспективе вступления Украины в Альянс и о том, что будет на предстоящем саммите НАТО в Вашингтоне, от которого украинские официальные лица ждут предложения присоединиться к Союзу непосредственно. Как договорились и ясно дали понять союзникам на последнем саммите в Вильнюсе, Украина станет членом НАТО. И наша цель сейчас – построить мост, который приблизит Украину к НАТО. И, как я уже сказал, этот мост, который, я думаю, вы увидите на саммите, одновременно очень прочный и очень хорошо освещенный. На саммите будет представлен мощный пакет поддержки Украины. Пакет, который укрепит поддержку и сотрудничество НАТО Украины, который способствует интеграции Украины в НАТО. Ощутимые шаги, которые повысят роль НАТО в оказании помощи Украине в создании будущих сил, которые помогут сдержать и защититься от агрессии. Запад продолжит корректировать свою стратегию. Заявление госсекретаря можно трактовать так, что, скорее всего, запреты будут ослабляться. Министр иностранных дел Литвы говорит, что Украина может бить и по скоплению войск в Беларуси тоже. Смотрите. Смысл в том, что Украина должна иметь возможность защищаться. Если Россия, опасаясь, что ее объекты могут быть поражены на ее территории, перенесла бы их куда-то в другое место, то я думаю, что и выбор целей нужно будет туда переносить. Ждем истерику у пропагандистов. Украина и Молдова договорились о поставках природного газа в Приднестровье после 2024 года, когда срок договора о транзите между Украиной и «Газпромом» истечет, а также о том, что пока договор не истек, препятствовать ему тоже никто не будет.
Мы не будем препятствовать этому транзиту, потому что не хотим создавать кризис в регионе, тем более, что этот кризис немедленно становится проблемой всей Молдовы. По истечению контракта самым удобным способом доставки российского газа в Молдову будет транзит через Турцию, Болгарию и Румынию. Но из-за конструкции газопровода он все равно будет проходить через Украину, говорит молдовский министр. К слову про Виктора Орбана. ЕС планирует ограничить влияние Венгрии в следующем составе Еврокомиссии из-за его тесных связей с РФ, пишет об этом издание «Политика». Вместе с тем, как пишет издание, Будапешт планирует сохранить за собой должность комиссара по расширению, что напрямую влияет на, к примеру, принятие Украины в ЕС. Очень часто Виктор Орбан использует вот эти поездки, контакты с Кремлем, с Путиным, с Лавровым по линии Сиерто, чтобы просто разозлить и спровоцировать Запад, чтобы напустить тумана, что, мол, вот я такой особенный, я вот что-то знаю, могу рассказать о Путине. Вот. И это, знаете, иногда доходит до такого очень смешного. Нидерланды не пустили в свой порт рыболовецкое судно из РФ, скорее всего, по подозрению в шпионаже. Судно Arctic Shipping принадлежит компании, которая входит в крупнейший российский рыбопромышленный холдинг Нориба. Там говорят, что все необходимые разрешения у него были, но российским поставщикам предложили использовать альтернативные средства доставки. Поводом якобы стало расследование нидерландских медиа о том, что российские суда могут заниматься разведкой. Дача Путина на Алтае сгорела, точнее в комплексе строений одно здание выгорело полностью и несколько поврежденных. Кадры сгоревшего здания опубликовали блогер Амыр Айташев и активистка Аруна Арна. Фото сделаны с разных ракурсов, и об этом тоже пишут местные паблики и медиа. Журналисты даже проанализировали снимки, но не нашли следов обработки. Дача Путина на Алтае оформлена как санаторий «Газпрома». Строительство стоило около 3 миллионов рублей. Во время визитов на Горный Алтай Путин там как раз и останавливается. Возле резиденции, по случайному совпадению, находится закрытое спецхозяйство, где разводят моралов, крупных благородных оленей. Кровь из рогов этих оленей считается целебной, если принимать не ванну. Хоть научного обоснования этому нет. Новая вероятная жертва агрессии выбрана. Российские чиновники в который раз раскрывают или план руководства, или свои искренние желания, прикрываясь вероятными планами руководства. Представители Госдумы РФ теперь угрожают снова Казахстану. Ну, посмотрите на то, что происходит сегодня в Казахстане в плане, так сказать, отстраивания некоего казахского государства. Какая там расцветает национальная мифология по поводу независимости, по поводу перехода на латиницу. Там очень много всего интересного, если вы так вглядитесь повнимательнее. Я знаю Казахстан, я объездил вообще всю СНГ очень подробно. Тем более. Я знаю, да. Но это же обычное, так зреют национальные государства. Да-да, только знаете, я против чего? Чтобы они заставляли русских учительниц в Павлодаре извиняться, когда те говорят, что это русские построили этот город. И я против того, чтобы они забывали о том, что Алмата – это город верный. Наша русская крепость казачья. И вот эта вот история, она важна для национального самосознания. А выдумывать историю не надо. Для того, чтобы отделиться от России, отмежеваться. И даже если ты продал всю землю Китаю, а все недра англичанам, все равно не надо. Надо быть с соседями в хороших отношениях. Власти Казахстана назвали Толстого провокатором, чьи слова вредны для самой России. Председатель Сената парламента Казахстана Маулен Ашимбаев сказал, цитирую, «Не нужно драматизировать, его слова не отражают официальную позицию России». Конец цитаты.
Друзья, я хочу напомнить, что мы существуем только благодаря вашей поддержке, вашему спонсорству, донатам и тому, что вы нажимаете кнопочку «Супер спасибо». Это позволяет нам снимать новые и новые видео. Спасибо вам за это, не останавливайтесь на достигнутом. Также не забывайте ставить лайки, оставлять комментарии и подписываться на канал. Все это непременно очень важно. На этом у меня все. До встречи и хороших вам новостей.